Привет, домашнее видео, да? Итак, что я им делаю? В общем, здесь есть такая пипеточка. Если у меня сопли либо что-то, ну вот бывает нос нашорканный, я прямо, вот она, прям сейчас покажу, как капает. Оно как маслице, но оно на такой вот, как сказать, на масляной основе, но оно со спиртом. Поэтому если это будет малыш, то можно вот так сделать и обработать прям вот там, если у вас сопли, да, и вы вытащите вот эти вот нехорошую штуковину, которые сопли, и в то же время обработается. Не сушит носовую полость, но, возможно, если нос уже нашоркан, будет вот здесь вот жечь, будет чихать. Это нормально. То есть вот таким образом я использовала. Ну, поревел немножко, честно скажу, потому что все-таки ребенок это неприятные ощущения. Но вот когда себе, то я вот прям вот закапываю. Если даже у меня сейчас нет соплей, мне не жгет ничего, но все равно вот ощущение вот этого спиртового, оно есть. И хочется чихнуть глаз за это. В общем, вот таким образом. Ну, как с водой я делаю, я тоже показывала. Можно немножко попробовать на край носового платка и куда-то, да, вот сюда вот прищипнуть. Но если вот даже вот здесь капельку помазать, будет очень хорошо вот туда, как сказать, закрадываться в носик, и вот этим вот он будет дышать, этим маслицем. Но оно все-таки немножко на такой, на спиртовой, я бы сказала, основе, по ощущениям именно. И оно дает вот такой вот, как назвать-то, ну вот хочется чихнуть, то есть немножко есть раздражение. Но эта спиртовая основа быстро вылетучивается, и остается ощущение вот этого вот даже как бы жирности. Когда нос вот нашоркан, будет жечь, честно говорю. Ну вот ребенку делали вот так на ватную палочку и туда, и заодно вытаскивала оттуда что лишнее. 2 года нам внука у меня. Поэтому вот таким образом. Думайте сами, решайте сами. Поэтому все рассказала. Всего хорошего.